11 березня у першій половині дня голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута провів розширену апаратну нараду з керівниками структурних підрозділів адміністрації та першу прес-конференцію. На нараді Керманич регіону окреслив головні напрямки роботи, на яких акцентуватиметься увага у найближчий час. Ми розуміємо, що останнє время дуже складна... социальная общественная ситуация, политическая ситуация, очень много разных причин для этого. Вот. Те потрясения, которые происходили последние три месяца в целом в Украине, они отразились очень сильно на настроениях в Донбассе и наша общая задача с вами изменить ее, изменить. Я считаю, что мы не справились достойно, мы не вышли к людям, мы не объяснили нашу позицию. И в результате вот те настроения, которые сегодня есть, плюс еще и российские флаги, это не очень красивая картина. Мы понимаем, что мы едины, мы понимаем, что все за целостность Украины, за то, чтобы Донбасс был сердцем Украины и чтобы мы сделали его процветающим. Безусловно, наша главная задача стабилизировать ситуацию. Прежде всего, чтобы работал закон и был порядок. И все, кто нарушают закон, а, к сожалению, в последнее время очень сильно участились нарушения, вот, чтобы каждое это нарушение имело достойную оценку у правоохранительных органов. С этой целью были осуществлены на прошлой неделе кадровые изменения у силовых органов на место писателя СБУ. Был назначен Иванов Валерий Юрьевич, я думаю, что многие его помнят, кадровый, вот, очень сильный профессиональный специалист, и результаты сразу же работы СБУ улучшились. Также была ротация и в управление внутренних дел. Был э, поставлен Пожидаев Константин Николаевич, я считаю, что он очень достойно за там, последние 4 дня, когда его назначили, вот, взял в свои руки управление достаточно сложной вот, ситуации. И мы сегодня можем уже спокойнее дышать, мы можем спокой, спокойнее ходить. И задача силовых органов, там, чтобы в ближайшее время, чтобы там, в течение 10 дней мы имели полную стабилизацию в Донецком регионе. Задания непростые, и а работы, щодо регулирования ситуации, будет много. Я хотел бы, чтобы все руководители, кто курирует, ведомства курируют, администрации района, курируют, города, чтобы сейчас провели активную работу со всеми, от кого зависит наведение порядка и работа с нашими гражданами Донецкой области. Пожалуйста, ваша задача, чтобы мы определили спикеров в каждом поселке, в каждом городе, в каждом районе, чтобы люди выходили, люди разъясняли. И я бы хотел, бы, чтобы также мы вместе сделали такую акцию солидарности, чтобы люди не боялись вывешивать свои вот, Свою национальную идентичность проявить в том, чтобы вывесить флаги, украинские флаги, чтобы видели, что вот, скажем так, та сегодняшняя картина, она не является отражением реального, реальной ситуации, о том, что мы все едины на... В прошлой неделе было обращение трудящихся о том, что мы хотим спокойно жить, мы хотим работать, потому что на сегодняшний день наша главная задача ⁇ это улучшение экономической ситуации. И мы не можем сосредоточиться достойно из-за того, что нам мешает дестабилизация, которая происходит. Поэтому просьба. Отработать со всеми, со всеми, кого вы знаете, вот кто находится в вашем контакте, чтобы мы охватили весь Донбасс. Это очень важно. Велика увага была приделана и проблемам для вырешения яких необходимо переформатувати всю работу управленческого аппарата администрации и та посылать работу уровня местного Мы Понимаем, что здесь очень много накопившихся вопросов, которые не решались годами. И наша задача совместно, вот нашей команды, за полгода показать существенный результат, чтобы люди почувствовали, почувствовали везде. А для этого, безусловно, мы должны работать совершенно в другом графике, для этого мы должны работать с интенсивностью больше, чем было до этого. И, безусловно, для этого мы должны привлекать все здоровые силы, которые есть в Донбассе, и также мы будем привлекать со стороны как э, тех специалистов, которые имеют наработки в Киеве, так и западных специалистов. Я уже встречался со многими э, западными дипломатами, и мы договорились, что они нам помогут. У них есть много про, программ в этом направлении э, по реформированию и местного самоуправления, э, по работе э, с экологическими проблемами, по работе с малым и средним бизнесом. Поэтому нам предстоит в ближайшее время достаточно такая активная, существенная работа. Мы с вами должны в течение 10 дней сделать основные тезисы той программы, которую мы разработаем вот, по существенному улучшению жизни трудящихся во всех населения во всех аспектах. Вот это будет тезисная программа, мы ее должны публиковать, и в течение двух месяцев по каждому тезису будет разработан план, который мы уже сможем донести. У нас есть постановление Кабмина 65-е, где мы должны с вами изменить структуру. Вот в рамках этого в течение недели поручение всем заместителям дать предложение по реформированию структуры. Понятно, что структура наша должна быть, наверное, более эффективная, менее затратная, но при этом вот мы должны еще и учитывать, что наш регион ⁇ это 4,5 миллиона, чуть больше населения, и мы, наверное, должны будем доказать Киеву о том, что наша структура не может быть такой же стандартной, как в других областях. Огромное количество промышленности, огромное количество проблем, огромное количество населения с низким уровнем жизни. Поэтому вот в этом плане нам нужно будет еще и адаптировать нашу структуру с учетом или доказать о том, что она должна быть немного другой, чем в других регионах. Задача, которая стоит перед нами в течение недели, сделать структуру. Основные тезисы, тезисы нашей работы. Вот команда, которая должна сосредоточиться вот на следующих направлениях. Прежде всего, это борьба с бедностью. Это самая главная проблема. И это та среда, которая дает сегодня возможности некоторым людям подогревать массы. Безусловно, мы понимаем, что этих проблем много но мы их должны решить. Для этого у нас есть знания, для этого у нас есть предпосылки. Мы знаем, что бюджет неэффективно использовался. Это я вот как бизнесмен видел оттуда, что не все деньги доходили до конкретного адресата. Поэтому задача наша сделать абсолютно прозрачными, чистыми все тендеры, все бюджетные расходы, чтобы люди в нас поверили. И это даст, я думаю, что сразу же вот быстрый эффект. У работе на Раде взял участь голова Донецкой облрады Андрей Шишацкий, который рассказал про планы щодо налагодження более эффективной работы депутатов. Готовим сейчас круглый стол с председателями комиссии и готовим очередную сессию с поступившими вопросами. И совместно с администрацией мы, я думаю, будем готовы, как только... Заласує сроки, назначить і угу. винести необхідне рішення по бюджету на 2014 год. Ну і, звісно, я думаю, будемо совместно делать акцент на реальному развитии местного самоуправління. Також Сергій тарута підкреслив, що необхідно збільшити довіру людей до влади і засобам масової інформації. Тут відводиться велика роль. Ми з одної сторони хочемо, щоб засоби масової інформації були. проинформированы, что делается. С другой стороны, это будет обратная связь, чтобы они быстро реагировали на все глупости, вот, которые мы иногда делаем. Отныне власть абсолютно прозрачная. Нам хотелось бы, чтобы, ну, лично мне хочется, чтобы мы разработали новый стандарт управления, как в администрации, так и во всех городах, чтобы сделать... Доверие, чтобы вызвать доверие у людей. Нам нечего скрывать, мы пришли для того, чтобы не зарабатывать. Но лично я давно уже заработал. Я хочу поделиться опытом и хочу, чтобы мы очень быстро, действительно, качественно изменили нашу жизнь. Розвиток малого и среднего бизнеса також среди приоритетных задач главы донецкого областного администрации. На нараде зосередилися и на поточных питаниях, например, ситуации в экономике региона и податковых отрахованиях. Нужно сказать объективно, в январе месяце в объемах реализованной продукции мы потеряли 2 миллиарда гривен. Львиная доля здесь – это машиностроение химическая промышленность, чуть побольше 700 миллионов каждая из отраслей. Если говорить об итогах двух месяцев, то на уровне прошлого года мы производим чугуна, и на уровне прошлого года мы производим угольную продукцию. К сожалению, все остальные отрасли пока работают с минусом. Самые проблемные, я уже назвал, это химическая отрасль и машиностроение. Соответственно, произошли структурные изменения в реальном секторе. Если у нас доля машиностроения и доля химической промышленности приближалась к 10%, то сегодня химия это 2% где-то, по итогам двух месяцев и на таком же уровне машиностроения. По металлургическим агрегатам, это базовые отрасли, металлурги вместе с коксохимиками в структуре занимают порядка 50% промышленной продукции. Значит, из 15 доменных печей в работе находится 15, 4 мартеновские в работе 1, 8 конвекторов в работе находится 6. Прокатные станы работают по наличию заказов. К сожалению, не совсем благоприятная ситуация на мировом рынке. Если говорить по средней цене, то арматура и катанка где-то снижение 14 долларов на тонне. Холоднокатанный лист, рулон 5,8. Соответственно, и в объемах мы теряем из-за неблагоприятной конъюнктуры на э, внешних рынках. Заработная плата. По угледобывающим предприятиям за январь, по оперативным данным, заработная плата закрыта на 100%. Концерт «Стирол» в январе после четырехмесячной остановки возобновил производство. Запущен завод по производству аммиака-1 и один завод по производству карбамида. По топазу в январе погашена задолженность по заработной плате в полном объеме 13,7 миллиона гривен за счет полученного в украссе банке кредита. И вообще, если говорить о снижении задолженности по заработной плате, вы знаете, в прошлом году мы системно снижали задолженность по заработной плате, и в январе эта тенденция продолжилась, и на сегодняшний день у нас в сухом остатке по экономически активным предприятиям всего лишь 33 миллиона гривен. Почему я говорю всего лишь, ну, я думаю, что многие здесь помнят, когда задолженность по зарплате была 1 миллиард. Я, по крайней мере, помню это время. Значит, на тепловой генерации в области запас 1,2 миллиона тонн угля – это практически стопроцентный запас, необходимый для прохождения э, сезона. Ну и, соответственно, э, из реального сектора вытекает ситуация, которая складывается со сбором налогов в государственные и местные бюджеты, э, со сбором в пенсионный фонд единого социального взноса. И, соответственно, экономические показатели по городам и районам области. Значит, налоговые платежи в государственный бюджет собрано 200 миллионов гривен в марте. Это практически уровень марта 2013 года. Практически по всем налоговым платежам мы идем на уровне прошлого года, но, к сожалению, тенденция есть к снижению сборов. Это отмечается и по таможенным платежам. Если говорить совместно в государственный бюджет, это и налоги, и таможенные платежи. В марте месяце собрано 323 миллиона гривен. Если говорить о местных бюджетах, то на сегодня обеспечено 202 миллиона, планируется собрать 721 миллионов гривен. Это где-то минус 80 миллионов к марту 2013 года. На заседании была спростована информация, що на предприятиях Донеччини примушують работники відраховувати и на підтримку и відновлення Майдану. Запускается такая дезинформация и она дестабилизирует ситуацию. И люди на площади задают правда или неправда. Люди до конца может не понимают, что есть у них реальные какие-то отчисления, те, которые были всю